Когда была комиссия, пообещали, что вырежут проем для прохода пешеходов. До сих пор ничего не сделано. Я обратился к начальнику муниципальной инспекции, который присутствовал на встрече с жителями. Он пообещал, что проход будет сделан. Но этого не сделано до сих пор. Люди, значит, костерят, на чем свет стоит, администрацию за такие необдуманные решения. Вот, вынуждены, значит, кому трудно обходить, перешагивать через этот забор с усилиями. Вот. И даже есть такие обещания, что самовольно люди вырежут этот участок, чтобы обеспечить проход. Дом заселен уже порядка 40 лет назад. Там очень много пенсионеров, которые ходят на остановку. Вот. И давать круг, это для них проблематично. Наверное, администрации нужно всерьез подумать о решении этого вопроса.